Вот. Но я пока дошел в цифру, за исключением Казахстана, Западного Кавказа, значит, и Алтая, как наша, так, значит. А в принципе, вот, занимаюсь я этим, вот конкретно вот этим делом 47 лет, с 1975 года. Я все фотографирую, сначала был Зоркин зеркальный, потом Счастье Зенит зеркальный, да, черно-белые негативы в чемоданах стоят, может сейчас не напечатаны, кое-кого уже втопило. Вот, тогда, вы понимаете, не было ни GPS-ов, ни интернета, ни вообще компьютеров, но бумагу уже изобрели. И вот эта книга, которая называется «Ваша коллекция», на меня произвела какое-то решающее впечатление. Коллекции у меня никогда не было и не будет. Вот, но там было написано, как вести дневник. И я его детально вел все это время. Значит, и в принципе, я и даты есть, все записано, я могу с хорошей точностью до сих пор вот с 1975 года мог бы наблюдение геолоцировать. Значит, потому что все записано очень подробно. Значит, а с 95 года это вообще в интернете лежит. Вот. И я бы, конечно, рад был бы сказать, что вот эта подводная часть айсберга уже реализована, но я этого не скажу, потому что где это все сканировать, сейчас я не знаю. В прошлом году я обнаружил, что это сканируется за доступные деньги в ТЦ, а потом это все закрылось. Если кто-то подскажет, то где можно на пенсии заняться, значит, сканированием вот этих чемоданов негативов, буду очень рад. Пока я пытаюсь бороться только за цифру. Ну ладно, значит. И по поводу общих методических, пока еще несколько кодов и бабочек, могу сказать следующее. Значит, типа, хочется мне сказать по нове, что такое есть наше товарищество, о пользе этого дела. Ну вот сейчас, значит, я начал отрабатывать все вот эти дневниковые записи. В 98 году я нашел таежный папоротник Фикоптилус канниктилис в одной из западин за Ияпа, среди березовых лесов. Ну вот прошлой осенью я пошел и его пронаблюдал. Значит, это вот уже фотографии два натуралиста. Значит, ну что тут у нас прошло? Получается 23 года, да? Вот, а то, что мне не удалось, вот то, что было и нету, связано с рекой Шадриха. Вот у нас здесь река Зырянка, потом водораздел, и за ней река Шадриха. В 92-93 году там были такие луга, заболоченные осоковые луга, не качкарные, примерно полметра по колено, да? И над ними в хорошую погоду ели самцы вот этой шашечницы плотины. Значит, она из мы ее потом внесли в Красную книгу Новосибирской области, Дубатолов оттуда, с этого места описал подвид. И еще там рос мытник Карл Скипетр. По-моему, тоже Красная книга, не помню. Вот отсканировано на слайде оттуда, с тех времен, у меня нет. Это у меня отсканированный же негатив из Якутии. А вот это оттуда, да? И когда девушка-специалист по этому подроду приехала за материалом разных видов подроду, я туда привез, в 2015 году вот этих лугов там уже не было, заболоченных. Там стояли луга выше меня ростом из лобазника и карекса деродос. То есть прошла сукцессия, долина изменилась. Вот. Этой бабочки из Красной книги Новосибирской области, там нет, это круглая, единственная наша болотная дневная бабочка, она вот реально вот в болотах растет. И мытника я там тоже уже не мог найти. Причем, значит, вокруг этого есть еще тоже, пользу детально фотографировать. Я уже тогда понял, чем дело парня, когда я его нашел, да? Я даже подумал, что она развивается на этом мытнике, и поэтому только здесь встречаются, потому что они реально, у них гусеницы надноречников. Гусениц этого вида до сих пор не описано. Вот. Я туда ездил на велосипеде, это было в пределе, да, достижения. Искал, не нашел. Но в последующем Забайкалье, где я еще Батолов сфотографировал гусеницу шашечницы на мытнике перевернутом. Скорее всего, она развивается на нем, перевернутого там, естественно, больше. Он там до сих пор есть. Но пронаблюдать там мытник Карл Скипетр я уже не могу. Я его искал там 2 года. Вот. И еще одна мистика. Я тогда не просто так, да, я туда привез Жору Тарана, говорю, сделай мне геоботаническое описание на это уникальное место обитания. Он его сделал. И я смотрю, там написано карекс цеспитоза 25% проективного покрытия. Это кочки вот такие вот.
А я помню, что это не качкарные луга, а соковые, вот такие нежные. Я такой, по-моему, карикс лазиакарпа такое умеет образовывать. Вот что это было? Видимо, бабочка на самом деле в качкарной, я вспомнил, тоже была. Я его привез в качкарное место, а вот эти не качкарные, которые исчезли, из какой они осоки, я не знаю, их уже больше нет. Там сейчас растет карикс атерорис, с меня ростом. Может быть, она была, может быть, лазиакарпа. Короче, люди, фиксируйте. Вот сейчас, этого не будет скоро. Прошло, сколько у нас, 20 лет, 25 лет, четверть века, нету ни лугов, ни мытника, ни шашечницы. Но еще что, в 1987 году я нашел свое, так сказать, любимое тотемно-фетишное растение, бакличного, гнездовник полулунный. Это было второй раз в жизни, когда я его видел, первый раз на Алтае. Мы присели с Верой Сергеевной, мы ездили туда за каракузиками, чтобы гессоны изучать. Мы их приманивали, значит, на тухлую рыбу рядом с норами сурков. Присели перекусить, и у меня вот здесь растет два вот этих растения. Это было 16 мая 1987 года. Сейчас эта фенофаза соответствует примерно 1-3 мая. Потепление климата Медведя. Я точно запомнил это, и я его видел, потому что еще почти никто не всходил. Все было серое, а он тут сходил. Я несколько лет к нему наведывался, потом забыл точное местонахождение, тоже 2 года искал. В этом, примерно как я помню, то ли мы вот здесь под этими соснами сидели, то ли под этими, нигде нет. Но, скорее всего, пока вот рядом с ним перекусить не сядешь и не найдешь. Я не берусь сказать, что он исчез, но вот эти точно исчезли. Теперь, значит, общие методические рекомендации. Идти куда-то, чтобы снять чего-то, это пустое дело, это путь к разочарованию. Надо снимать не то, что ты хочешь снять, а тот, кто хочет, чтобы ты его снял. Ты идешь и ищешь клиента. Вот. Просто идешь с открытой душой, открытой в этому потоку, значит, самадхи, значит, с этой мироздания, просто снимаешь все, что тебя просят, сними меня. Но фотоаппарат надо иметь всегда с собой, всегда. Я даже всю зиму ношу сумку открытой, хотя там фотоаппарата нет, но я никогда не закрываю, чтобы успеть его выхватить, да. А зимой не надо, и сил сохраняется. Вот, значит, и тогда вы, значит, спускаясь медленно с горы, сфотографируете все стадо, значит, все, что только можно. Вот, со временем. Значит, это самое, кто хочет, чтобы его сфотографировали? Значит, по части стрекоз, рано утром, когда они еще холодные, когда они еще не нагрелись, не раскочегарились, так? Бабочки, значит, которые только что вывелись. Они уже расправились, но они еще не очень, так сказать, готовы к полету. Значит. Голодные бабочки на цветах, значит, где-то можно найти, допустим, сабельный болотный в болоте есть, там все будут на нем. Боярышница, ну ее что снимать, но она обожает почему-то цветы малины и черемши. Вот почему, не знаю, да? Дальше, значит, ну спаривание понятно, тут вы еще его полу сразу снимаете. А стрекозы на своих любимых сучках, значит, если ее спугну, она туда же вернется. Но тут нужно встать со стороны куста, чтобы не торчать, потому что если ты торчишь, то ты изменил ориентацию на местности, она не узнает своего участка. А вот если так минимизировать свое присутствие, она обязательно вернется, вот эти, которые с присад находятся, на тот же самый сучок. Кто у нас еще? Самцы, которым надо минеральные соли для спермы. У них сперма в огромных объемах, они поэтому собираются вот в эти вот скопления на влажной почве. Вот особенно в тропиках, там просто все вам будут. Да? Ну и у нас то же самое. Причем, не знаю, боярышницы, они еще дуреют от этого, видимо, какие-то там феромоны, они уже перестают шевелиться по непонятной причине. Очень удобно, чтобы снимать в больших количествах. Будете смеяться, бабочки способны уставать. Поэтому, если какую-то вам очень надо, вы за ней спокойно ходите, не давайте ей сесть. И через 15 минут вы ее снимете. Вот это сложно поверить, но они тоже устают. Так, теперь, значит, давайте уже ближе к объектам.
А по поводу стрекоз. У нас стрекоз и дневных бабочек, значит, их много, а дневных мало. Да? Видов мало, они все, большая часть легко определима по фотографиям, проблем не составляет. Поэтому я коротко скажу о тех случаях, когда нужно, значит, применить, когда все не так просто. Я, к сожалению, забыл посмотреть, сколько у нас видов в области. Но примерно около 50 стрекоз и около 150 дневных бабочек. Не запредельно много. И больше их легко определимо. Значит, лютки. Значит, у меня получилось так, что по всем стрекозам я подбираю два вида трудно различимых, вокруг которых всегда есть еще несколько на них похожих из того же рода, но различимых чуть лучше. Поэтому если исходить из того, что перед нами пара трудно различимых, то более легко различимых вам всегда определят, скажем, или вы определите. Лесос-дриас и лесос-спонса. Хуже всего по самкам. Значит, у самки лесос-дриас яйцеклад чуточку выходит за границу последнего сегмента, а у спонса не выходит. Это единственное отличие. Вот, это, значит, вот эта фотография Игоря Воинова из Москвы, остальные, где сказано обратно, это мои, да? Вот. С самцами чуть лучше. У самцов, у дриас, нижняя анальная педакля, вот это верхняя, а под ними нижняя, они расставлены и слегка расширены. А у этой обычно накладываются и сужены. Но на это даже можно не смотреть, нужно смотреть на второй сегмент брюшка. У дриас он сизый наполовину самцов, а у спонса целиком. В Приморье это работает не очень хорошо, там у кого-то у этой тоже он сверху будет, с боков сизый, а сверху не сизый спонс. Но тем не менее, значит, при том, что вот я вам не стал даже отдельно крупно делать, вырезать, как именно они устроены, вот по этой фотографии уже можно разглядеть специалисту, да? То есть если не вы, то другие распределят. Хорошо. Два коромысла, эшноаффинис, эшномикста. Я очень надеюсь, что она называется микстой до июня, и что наша статья в Однозлоике выйдет, и она будет называться по-другому уже. Вот. Два малых коромысла, они вот маленькие такие, да, живут в одном месте. Альпинис летает в июле-августе, а вот это в августе-сентябре. Очень похоже, значит, вот здесь и не самый. Я специально подобрал такой ракурс, чтобы чуть-чуть был виден бока груди. Вот у этой он зеленый или голубой с черными линиями, у этой коричневой с желтыми полосками. По этим фотографиям его уже видно и можно определить. Но если вы снимете строго сверху, то вы их не отличите. Вот, у нас, по крайней мере. И это редкий случай, когда фотографии сверху коромысла нельзя отличить. Более крупные коромысла из того же рода, их больше видов, и они легко отличимы, но вот парочка, значит, эшно-юнце и эшно-субарктика. Ну, значит, можно забыть про то, что у юнцеи, у обоих полов, верхняя анальная педакля слегка повернута вдоль своей оси, а у субарктики плоские. Но нужно смотреть на второй сегмент брюшка, на середину брюшка, или на вторую, на середину. Вот здесь вы видите крупная задняя пара пятен и маленькая треугольная средняя пара пятен. У субарктики треугольная всегда имеет второй зубец. Если здесь они треугольные, то тут такая корона получается, 4 зубцов. Вот. И вокруг есть крената, серрата, значит, которые отличаются уже гораздо лучше. То есть, если вам не нужно думать о том, снимаете вы юнце или субарктику, что может быть еще крената и серрата. Вот, значит, но их мы определим, если мы определим их. Дальше, самотохлора. Металлика экзуберата Белосов вообще считал одним подвидами одного вида, виды разные на самом деле. Считалось, что экзуберата на запад не дальше Тувы, пока я ее не нашел. 3 экземпляра в течение 5 лет на Шпилевском болоте. Вот этот ручей Чербузы, который потекает от шоссе, втекает и потом вытекает, втекает болото гладкое, вот на его участке она живет. Канал вот этот, который... Нет, это такой ручеек болотистый. Первого самца, это вообще песня, я поймал на берегу вот этой старицы озера Малое. Значит, надо было взять эту картинку, да, значит, вот там от центра
модификации или реабилитации, но бывшего пионерлагеря, идет такая к пляжу такая улица, дорога разъезженная, грязная, с лужами, а вдоль грязной землей, грунтовка, а вдоль нее тополей. Смотрю, самотохлора летает вдоль этих луж. Вот в тени тополей вдоль этих луж. Я там, не знаю, за час она несколько раз промахнулась, она улетала, вот сейчас я ее поймал, смотрю, забирала. В Туве Металлика живет на озерах, а экзуберата на быстрых таежных речках. Вот в этой окрестности вот эта грязная блестящая дорога с рядом тополей, это было то, что визуально более-менее напоминает таежную речку. Вот и этот самец, вот там оказавшись, значит, он вдоль нее летал. А живут они там на болоте. Говорю, за все время 3 особи. Где Тува, где Новосибирск. Как только я поймал, я поехал на Издриволю, потому что там речка, да, быстрая. Думаю, там тоже экзубераты летают. Нет, у нас на речках тоже летает металлика. На Зырянке, на этой самой. В чем отличие? Там есть несколько тонких там. Самое главное, смотрите сюда. Вот здесь желтое пятно овальное на втором сегменте. Это обоз болот. А здесь оно белесое и треугольное. Вот. Плюс у нас еще есть Арктика, флевомакулята. И еще может быть альпестры, значит, и грейзери. Но их определить легче. Поэтому если вот это видно, да, то уже лучше. Люкаринии. Вот это дубия, это рубикунда. Рубикунда везде. Дубия в основном любит, она любит жить на сфагмовых болотах, у нас их нет. Это опять же, значит, почему-то крупнозырянки и вот это самое старится с болотами в Шведовском лесу, где Шура живет. Значит, ее гораздо меньше. Она миниатюрнее, стройнее, да? Но на что нам надо смотреть, в принципе, на любой фотографии. Вот это вот жилки, которые ограничивают террастическим, видите, они беленькие. А у этих темненькие. Плюс еще у нас есть каудалис, альдифронс, которые в красной книге, значит, пекторалис, их определить легче, хотя они тоже похожи. Симпетрум, куча видов, да? Ну вот у нас классика. Вот это вульгатум, это сангвинеум. Зрелые самцы. А там еще бывают незрелые самцы, самки, значит, еще даже бывают самки полиморфные. Чем отличаются? У вульгатума на ногах есть цвет, в данном случае красного зрелого самца, а у сангвинеума ноги строго черные. Остальные наши симпетрумы определяются легче, если только кто-нибудь у нас не найдет меридионалия или стриолятума, которые на этих, вот на этого похожи. Но я их сколько не искал, не нашел. Я думаю, большим трудом, но определить можно будет по фотографии. Меридионалия особенно вот, тяжело отличаются от вульгатума. В частности, у вульгатума здесь вдоль глаз есть черные усы, а у меридионалии нет. Но пока стриолятум у нас остается в европейской части на Кавказе, а меридионалий в Сибири реально известен почему-то только из Высокого Алтая. Что он там забыл? Вроде типа любимый южный вид, его на Черном море много. Но в принципе не исключен, не было пока. Вот этого ни с чем не спутаешь, просто очень надо. Симпетрум кассиолум, в Белушево написано, что встречается в России в Приморье, не севернее озера Ханка. В 1987 году я его нашел на Муравском озере. Вот эта фотография с Муравского озера. После 3 лет, того, как там 3 года назад его почистили для омоложения, значит, до сих пор еще муть это не осела, он там исчез. Вот. Институту экологии водных проблем понадобилось заключение о состоянии памятника природы Муравского озера. Они меня попросили, мы в прошлом году там ездили, нету. Все, нет. Вот, в 87 году, в 82 году я его нашел, в 87-м опубликован. В 84-м, по-моему, году Анатолий Юрьевич Харитонов нашел его возле села Миреть в Узунском Бару. Вот. Потом, как-то раз они вдруг появились в пруду на Горской, вот на этом вот гранитном. Там некая студентка Штрейкер, значит, их сфотографировала, их поймала, и больше их там не было. Откуда залетели? Плюс потом Харитонов с Поповой, его находили в районе Мензелинского озера в Бару. Вот, и благодаря Олегу
я уже имел это в виду, мы, значит, в прошлом году 3 сентября съездили на острове Чингис, на болоте. Вот эта фотография была сделана. Видите, эта стрекоза похожа на кусок летящего пламени. Она крупнее всех симпетрумов, когда она летит, это потрясающее зрелище. Она склонна садиться на пушинки, чего другие симпетрумы никогда не делают. Короче, сейчас известно из Новосибирска 3 популяции. Естественно, Красная книга, вот, ищите. Значит, в Кемеровской области недавно сняли, почему-то в лесной речке там прудов нет, я не знаю. Короче, у нас, да, в Сибири есть, присутствует его вид китайско-японский. Это изолят, скорее всего, голоценовый. Очень мало, на Можайровском озере исчез. А еще на Можайровском озере же водяной орех, да, вот это, причем то ли вид, то ли какая-то форма, пектинатус, который эндемичный. И это как бы, ну, в то время, когда я его нашел, прям преобладала точка зрения, что это все реликты третичные. Я считаю, что значит, придерживаюсь точки зрения, что не голоценовый. Откуда еще стало, думаю, где водяной орех, там и она. Водяной орех крылом приводился для Элькманара, для Канонерского озера под Бийском. Там его совершенно нет. Колыванское озеро, ну, другая форма. Туда мы ездили с Наташей, там этой стрекозы нет. Но вот Лаура говорит, что в районе Чингиса он есть теперь. И эта стрекоза тоже Да, есть. Чингисов мы снимали в этом году. Вот, то есть между ними связь есть, то ли историческая, то ли экологическая, но есть, понимаете, где водяной орех, там и вот это чудо. Савушки вы не ездите? Ездил, конечно. Нет, 2 раза специально, нифига. С субклопозом был найден, который Что? на Дальневосточной. На Можайровском с парганием субклопозом Да, найден. нам уже показывала Зарубина его, мы фотографировали, да. Ну, то есть это вот как бы работает вот это. Понимаю, ну субглобозом его еще поди отличи, там, от имерзума, да, а водяной орех ни с чем не спутаешь. Да. Вот, и его издалека видно. Но там не было, кстати, вот в этой луже в Чингисе. На Канонерке есть орех. Сейчас есть. Вот в этой вот яме, да? Что-то я спускался. Там водность меняется. Ага, ну, я там был в 2001 году, там воды не было и ореха тоже. Обратно появился, да? Да, в 18 году. Потому что Канонерское озеро это классическое озеро, где Белый, так сказать, всю свою донатологию Сибири сделал. А мы туда приехали с симпозиумом 15-м, международным адонатологическим. Там все эти квастианки, аута, кёрши новые стоят, значит, там мы их в эту базу поселили, над Канонерским озером приходят, значит, там какая-то яма, значит, и воды вообще там нет. перекрыли же, чтобы не затоплялось. Короче, про это я ничего не знаю, там был последний раз 19 лет назад. Нет. В 17 году была вода, и орех был. 21. Можно ехать искать. Хорошо. А орех какой? Ну, тот же самый, который там и был. Ну, А какой там? Тот, который на Можайроке, который... не, по-моему, вот Который в Зеленогорском районе. где обычно. На Понятно. Можайроке вроде только в одном месте. Крылов его еще почему-то для Аи приводил, но там вообще не его место. Вот. Ну, я, естественно, тоже заехал, когда вот это все рассказывал. Ладно, переходим к бабочкам. Вот когда в 5 году мы познакомились с своим давним другом Никитой, которым, похоже, только что поссорились, вот, в связи с обстоятельствами, которые сейчас нас всех могут коснуться, да, значит, он до этого увлекался птицами, птицы ему надоели, потому что одинаковые все время, и он стал приглядываться к стрекозам, поехал в Таиланд, меня с собой взял, значит, и он думал, наверное, увлечься стрекозами. Потом выяснилось, что стрекозы быстро кончаются на даче, а мухи остаются. И сейчас он ведущий мировой специалист по мухам семейства мусциды, то есть самым мухам из того семейства, где комнатная муха. Но на тот момент он приглядывался к стрекозам. А он еще фотограф. Он создал одно время базу эту фотографическую Росфото, да, некоторое время она функционировала. Значит, и вот он фотографировал стрекоз, значит, и он мне говорил, вот смотри, было трудно, там, она была очень осторожная, значит, я сфотографировал вот эту стрекозу и вот эту, говорю, Никита, а что ты их всегда сбоку фотографируешь, снял бы сверху, это как? Ну вот она сидит, взял бы и снял, а зачем? Значит, для человека у него не было идеи, что стрекозу можно снять с какой-то стороны, кроме как сбоку. Почему? Я думаю, потому что он привык снимать птиц, которые вообще обычно снимают сбоку, ну иногда сзади, да, но не сверху. Ну и плюс еще стрекозы похожи на самолеты и вертолеты, которые тоже снимают сбоку.
идея, что можно просто вот стрека засела, и ты ее снял сверху, у него не было, пока я ему это не объяснил. Переходим к бабочкам. А вот их надо снимать сбоку. Почти у всех бабочек вся видоспецифическая информация написана вот здесь. Вот это совершенно жуткий род тропический оропола, вот это к нему не относится. Вот, по-английски его блюдность, дубовые голубянки. Там, не знаю, многие сотни видов, они отличаются конфигурацией вот этих вот пятен. То есть, чтобы их определить, да, нужно где-то день в это погружаться, да, и пытаться сориентироваться относительно жилок вот в этом вот. Причем терминология есть, которую нужно еще вспомнить, что какая, где там какой дискальный ряд, где 6-я, 7-я ячейка и так далее. Но я считаю, это задача для искусственного интеллекта, который ему пофиг, как это называется, но он отличие за немногим исключением, это все разные виды. Вот это, по-моему, один и тот же вид. Вот это, по-моему, один и тот же вид. Вот это, естественно, один и тот же вид. И вот это один и тот же вид, все остальные равные. Вот. Но вот эта вот информация, у них фактически штрих, этот QR-код, да, у них, для своих, для считывающих устройств у самки, грубо говоря, у самца. Вот. И тут все написано. И хоть искусственный интеллект, когда в него загрузят достаточное количество этих, хоть естественный интеллект позволит вам это определить. Поэтому я сейчас коснусь только тех случаев, вообще с бабочками просто, у них на крыльях все написано, да, когда этого недостаточно, вида снизу. И только эти группы я рассмотрю. Желтушки. Вот для них важен вид сверху, вид снизу тоже очень информативен, но не так. Но желтушки отличаются тем, что никогда не открывают крылья, когда сидят, кроме одной ситуации, когда за ними самец ухаживает. Вот. Поэтому их снимать всегда приходится снизу, который не информативен. Но у нас в области практически все желтушки, это будет колиус хяй, желтушка луговая, а вот эта вот желтушка трофяниковая, которую мне удалось снять на свой день рождения в позапрошлом году на Чудовском лесу на болоте, иногда самки залетают хрен знает куда, где никакого сфагнума нет. И опять же в этом болоте вот она была. Так, значит, с желтушками все понятно, снимайте сверху, но они вам этого не дадут. А плебеюсы. У нас несколько видов. Вот вид снизу, да, что это плебеюс, говорит то, что вот эти пятна имеют металлический блеск. У нас 3 вида. Вот, и по низу они не определишь. Аргуса еще можно, у него вот это расстояние больше, чем вот это существенно. И низ такой более голубенький. Но остальных нужно снимать сверху. Сверху они показываются иногда, там что не видно, даже не видно, что это плебеюс, но это он, это вот тот же самый рост. Вот. Так что я даже своими фотографиями не смог проиллюстрировать, поэтому вот эти 2 фотографии я взял из натуралиста просто по поиску. Кстати, обе из Украины оказались. Но обе очень похожи, так у нас все то же самое. Вот видите, аргирогномон, у него кайма очень узкая, и плюс еще у него такое свойство, у него бывает 2-е поколение в конце лет. У аргуса кайма очень широкая, а у идоса она средняя. Вот это признак. Ага. Так, а вот здесь бесполезно, что бы то ни было делать. Подрод меликта, хоть сверху, хоть снизу вам придет, вот, значит, это самое, Евгений Каролинский отметил, что, значит, определение может быть улучшено, потому что реально, по гениталиям только. Можно сказать, что у бритомартиса кайма, вот эта вот кайма желтая, темнее, чем вот эти пятна. У аталии она такая же. В широком смысле аурелии, хотя скорее ученые спорят, тут у нас таксон, Мелитея Централазия, Дубатолов вообще писал переходные особи как вид вес Сибирика, как если бы существовало 2 языка, русский и иностранный, потому что вес это английский, а Сибирика это латинский. Неважно. Но вы сами видите, что это все притянуто за уши, да? Вот. Вот это вот бритомартис, по-моему, вот это совсем желтое, да? А вот это как бы промежуточное. Короче, у нас 3 вида. Лучше всего они отличаются тем, что вот эта вот аурелия, она в степях, в общем-то, даже если такие склонные. Аталия на лугах, бритомартис непонятно. Аталия на сырых лугах, а бритомартис, в общем, везде, но мало. Короче, вот этот подросток вы не определите.
Сразу. Задача не для натуралиста. Ты чего не фотографировал? Ну, в принципе, да. Вот. Ну, собственно, все. Нарисовать.